Обще короче, я вам скажу, мені так цікаво. Я розумію, що у мене аудиторія більше. Я же мать ти розумієш, що ще буде жопа. Але мені настільки цікаво, ми живемо в сучасному світі. Я тут нічого такого не бачу. От мені просто цікаво, як відносяться твої близькі до того, що ти е, е, працюєш у стріптіці, чи не було типу, боже, позор сім'ї. Я, кстати, у мамы вот недавно спросила, говорю, мам, ты, ну, вообще-то в курсе, что я сейчас... Она говорит, слушай, говорит, это твоя жизнь, это твоя, типа, тебе 32 года. Я вообще считаю, что когда вот такое происходит между родителями и детьми, наоборот, это ненормально. Потому что, типа, позор семьи, это, знаешь, как будто бы не произошла сепарация между родителями и детьми, и тогда... Родители пытаются навязать свою какую-то ну, типа жизненный, пример своему mm -hmm. ребенку, поэтому я наоборот я вообще мне с родители очень сильно повезло, хотя у меня были очень плохие отношения в детстве, mm -hmm. у меня были очень строгие родители, о господи, у меня была так, мама вот это и цикало, с, с такими, типо, вот с таким вот а потом когда вот 21, я купила первую квартиру в Украине, потом сама? я сама да ну на стриптизе в Таиланде сколько работала сколько ты работаешь в стриптизе 12, ну 12 лет два года из них а как ты вообще дошла до стриптиза ты изначально просто танцюристка да? Да, да, я занималась спортивно танцами около 8 лет. А, до 6-го, как ты дошла? Короче, <laughs> рассказываю. Я влюбилась в парня в Болгарии. И мы туда ездили играть этим оркестром. Ага. Значит, собрала, приехала в Украину, собрала деньги и поехала туда работать гоу-гоу. Там, где он работает в клубе. Ага. В я сначала была гоу-гоу, технологии... это типа да, ля-ля-ля, типа, uh -huh. да, не раздеваюсь. Потом разочаровавшись в любви. Не, ну, потом, мы разошлись, уже не встречались. И а, сезон закончился в Болгарии. Я Шо думаю, делать? так, ну, осень. Угу. А у меня перспектива пойти работать учителем музыкального искусства. По профессии, кстати, я в универ универе сейчас закончила. Господи. Вот. Я думаю, так, нужно, короче, свои, ну, свои умения куда-то как бы масштабировать. Вот. И поехала на Таиланд, нашла просто в Гугле. Я была такая, я была отпетая. Я нашла просто в Гугле объявление и просто поехала. Я в стриптиз-клубе работала как го-го, только топлис с такими налепками. Ну, потом уже плавно перешла. это не на шести. Не это такой вот, Я научилась, сама на трубите? Я встретилась, познакомилась там с девочкой, так. ну, вернее, не познакомилась, она была такой там звездой, знаешь, тоже, которая на, на шесте, на пилоне. Mm -hmm. Она такое вытворяла, короче, я так насколько впечатлилась ею на самом деле, ну, я такая смотрела, думаю, блядь, я тоже хочу так, я просто обязана точно так же. И, блин, по чуть-чуть, по чуть-чуть, там еще в клубе, вернее, в апартах, которые мы снимали, там еще был с пилонами зал, и я на ютубе, ну, прикинь, 12 лет назад это только на ютубе были какие-то там… Уроки. Уроки, да, маленькие, знаешь, ну, и немного. И я по чуть-чуть, по чуть-чуть. Типа вот как сама да? да, потом я ходила, в, потом уже приехала из Таиланда. Между контрактами, которыми я ездила, я ходила в студию. И потом уже, когда на контракты я ездила, уже типа практиковала там на сцене. Класс. У -у. А в Прагу я попала? В Прагу у меня подружка позвала сюда, когда я была замужем. Я еще замужем была. Она говорит, Даша, Тут в Праге просто, типа, денег немерено, приезжай. Я говорю, блядь, девочки, идите нахер, я у меня не замужем вообще <laughs> Короче. А когда ты была замужем, да. ты работала все одно в стриптизе? Не, не, не. Я в Украине жила, в своем городе це, Кропивницкий. Это, получается, была пауза в твоей карьере, да? Да, да. Он был против? Года. Он был не против, ну, просто... Да нет, мы вообще не говорили об этом. Он не знал, что я танцевала стриптиз. А, а Изначально. Ага. Я ему говорил, что я просто езжу по контрактам, просто танцую. Ну да, неважно. не неважно, что там танцую, я же, шо, танцую да, как и ну. что... Чи ты стесняешься? Чи было в тебе поначалу, типа, вот стеснение, там все-таки надо, ну, раздеться? Честно, я не, я не помню. Ну, никогда не бывает такого какого-то неудобства. Ну, типа, ты ти раздеваешься полностью? В некоторых клубах только топлис, только верх, а в некоторых клубах полностью. Но полностью это как? Ты потанцевала в топлис, а потом трусики в конце там сняла. И, ну, не обязательно там показывать всем. Ага. А, это вот моя Flower of Life, ага. понимаешь? Ну типа, Такой. ты так красивенько сняла. Это все эстетично. И все и пошло. да, да, без да, Пошлости. Ну не порно, нет. Угу, ну, есть... А тут в празе раздягаешься? Uh, тоже, типа, первая песня Топлес, вторая mm -hmm. песня, так просто, Прикол. такая с него трусики. Ну, там чуть, ладно, Хорошо, песни, ты трусики походя... выкидываешь? В гостей? Нет. Ну, могу, Я таки, что прям, о боже, трусы таши. Да, блин. И заплатим сверху еще больше. А я, кстати, продавала свои трусики. Да, да, интернете? Покупали. Нет, покупали гости. Говорят, продай мне трусики. Я говорю, давай деньги. А ну теперь сколько стоят трусы-таши? Ну я тогда продала, я честно не помню, но... ну где-то может до 100 долларов. трусы за 100, а купила? За сколько? А купила? А купились? Да. не, слушай, не, ну смотря какие, у меня есть как бы белье, которое там около 180 евро. А ты много и вкладаешь, правильно, типа в свой образ, наряд, это ты себе маешь сама придумать? Есть, я беру так, я или покупаю какие-то. У меня есть и обычное белье, которое я покупаю на шейне, так. там основное, да, потому что там очень много классных таких, как сказать, завязочек, завязочек даже такое ага. интересное. Иногда я усовершенствую еще. А хочу, кстати, покажу тебе. Давай. Ай. Боже, как это интересно. А, у тебя еще одна комната? Да. Короче, эксклюзив для вас. Да, обычно. Я расшила это все такими блестяшками. Прицепила блестяшки сюда. Так, это чокер, я так понимаю. Да, чокер. А, все, это все. Это вот в чем ты танцуешь? Да. А как ты потом это снимешь? Просто тут чикс, тут расстегнула? Ну, типа, да. Вот здесь расстегнула или же вот так вот сняла. Просто через низ. Где на тебя еще Блин, это, конечно... Самые дорогие, мои самые любимые из а, этого. ЦТД ты докупляешь все это, в интернете? Это, Да, это девочки, там одна це женщина Да. Боже Вот это они 100, по 180 евро, по-моему, по 190. И еще вот куча вот таких Боже, разных. Это все, в чем ты выступаешь? Кожен да. раз, типа, ты ти маешь в чем-то новеньком. новенькому. Ну да, да? но ну, у меня тут, конечно. Мене... А, а повторяешь, вот, типа, есть такие, что повторяются образы. А... Ну, типа, сегодня в этом. Ну, там через два дня опять я Да, да, могу. Еще вот а есть постоянные гости? Пусть... Божечку, блядь. Ты выкладывай потом продавать. А продаешь потом свои эти наряды? Слушай, я не знаю, как их продавать, потому что, как бы, это ж трусики. Думаю, что-то захочет. Ну, типа, не знаю. Вот, а вот, кстати, на Алиэкспрессе. А это я бачила в твоем Это вообще, это какой-то восторг-восторг. Ну чем тебе? В До вообще, кстати. Ну типа, за 10 долларов. То есть у меня, короче, много есть такого. Или там типа по 10 баксов, или же там какие-то дорогие, типа, ну, типа я... Прикольно. Средний сегмент... Я сегодня такие купила себе, Сереган. Да? Да. Классные, правда? Дуже. Дорого богато Прям очень дорого. ну, типа, я думала, что ну, типа, жена миллионера, там, да, то типа. Да, жених еще встречать, там просто в Диссельдорфе я такая, вся Даже не представляю, что там происходит. Где, в приватных? В приватах, да. Ну, бывают такие приваты абсолютно, ты думаешь, ёб твою мать, за что он за что деньги платит? Понимаю. К примеру, там, это, ну, типа, секс точно нет, но есть клубы, в которых это, типа, девочки себе позволяют, там, это делать, там, я не знаю, я не отвечаю за, за всех, uh -huh. поэтому, ну, вот, для меня, типа, если человек потратил за 10 минут 3000 крон, там, 150 евро, условно, uh -huh. какой секс, зачем мне это все надо, uh -huh. нахуй, нахуй Mm -hmm. то знаешь что... уже ок ну типа, типа норм yeah. mm -hmm. вот а на сцене ты что, в привате? а на сцене что что происходит это это чисто пражская тема так, чешская mm -hmm. значит если приходит очень много сюда так как такой ну миф или факт что Прага это маленький Вегас в Европе mm -hmm. и все короче сюда приезжают как типа батчелл party. это мальчишник так. на мальчишник группами по от, оторваться да так. и вот друзья обычно заказывают э, стрип э, стриптизершу типа ну как бы стриптизерша предла предлагает такую опцию что э, она может взять именно жениха на сцену и сделать шоу так. они как бы ну, я с друзьями обговариваю что там будет происходить они такие да ок и значит и там, значит, на сцене происходит просто жесткая доминация женщины над да, мужчиной угу. просто. Ты делаешь с ним все, что хочешь. Да. Значит, ну там я и, и танцую, но это, я так я стараюсь и жестко, и потом еще и лаз. Ну, то есть я вот угу. так ну, угу. стараюсь варьировать, чтобы не сильно прям человеку было, наприки. Вот, и мы там, значит, плетки, ремни по голой попе, вот прямо с такими, си... мне, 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 мне гости иногда высылают свои попы, и там вот такие просто синяки на жопе, и они мне пишут. Thank you very much. Спасибо большое. Я да. никогда в жизни не забуду этот вечер. Еще бы, блядь, синяк <свят> на полжопы. Прикинь, да. Ну, некоторым нравятся, некоторые просто от шока уже, ну, друзья заказали, друзья как бы знают уже предварительно, mm -hmm. то есть я предупреждаю. Это то, что там вывела чувака, отхлестала mm -hmm. его и все. Вот. Или там они там, ну, типа в позе доги ходят вокруг стола. Mm -hmm. Я там веду его за, за, за ремень, обмотанный mm -hmm. об шею. Ну, короче. Прикольно. но Ну, разные такие штуки. А есть у тебя такие подружки, какие типа... Ну, хотя, наверное, не, нельзя назвать их подружками, но типа, какие засуджуют, что типа, боже, даже. Слушай, я не знаю, я, честно, честно мне, у меня все подружки, все знакомые стриптизерши, поэтому, ну, большинство. А в основном твои подружки тоже стриптизерши? Ну типа да. Но есть, кстати, есть вот девочки, которые к подружки, которые были не стриптизерши, потом стали стриптизершами их, блядь, затащила. Причем, да, ну, я, я не затащила, они сами, как бы, типа, та mm. можешь ли ты. Добре, да, мы, а если это... нет, например, вообще навыков, сейчас про себя пытаюсь, если нет вообще навыков, да, реально научиться, чтобы конечно в да? уже ну, это я такая на всю голову больная, там, на пилоне, uh -huh. трюки, я там на соревнования ездила по пулденсу, я там занималась, то есть, ну... На самом деле вообще мало надо для того, чтобы быть танцовщицей. Вернее, не мало надо, у нас уже у многих девушек это все есть. Ну, пластика, заложено. там чуть-чуть угу. развить пластику, этого будет ну, предостаточно для того, чтобы Добре, а когда тебя берут на работу, какой кастинг ты проходишь? Ну, обычно менеджера ты приходишь, менеджера с тобой общаются, говоришь, Я разговорят. хочу, хорошо, что вы умеете, покажите, да? Uh, иногда так, иногда, когда, например, uh, я там, прихожу, говорю, я вот uh, уже работаю там пять лет, там-то, uh -huh. там-то. А они такие, окей, это никто ничего не, я не танцевала никогда. Прикрыл. Ну, я прихожу, то есть я... Ну, мне просто, мне тут все знали, я уже, <laughs> я уже когда переходила с одного клуба во второй, мне же во так, втором а, такие... Таша, Таша mm -hmm. да, очень приятно, проходите, пожалуйста, Прикрыл. вот, мы рады вас видеть, все дела, да. Вот ну, ты им проносишь бабки. Ну, это не то, что я им приношу деньги. Блин, и это тоже, да. Uh -huh. Это тоже. И это как бы имидж клуба, и, когда у типа, тебя красивая танцовщица, когда красивая фигура, профессиональная, uh -huh. все ухоженное, красивые костюмы там и так далее. Ну, конечно, это как лицо клуба. Они хотят, чтобы у них были красивые девочки. Uh -huh. и, и если ты еще и зарабатываешь при этом всем хорошие деньги, то это... Uh -huh. Блин, пиздец, пиздец интересно.